Здравствуйте, меня зовут Любовь. Я сейчас вам покажу видео, обзор загородного дома, в котором мы провели пару ночей. У нас организовался небольшой отпуск, и вот мы туда поехали. Бронировали мы его очень заранее, я очень долго искала это место, и я надеялась, у меня были надежды на то, что мне там очень понравится. И в начале этого обзора, да, будет понятно, что я в восторге. Меня переполняют эмоции, а потом, через какое-то время, я стала замечать некоторые недостатки этого дома, о чем вам тоже и расскажу. Но сначала, конечно, он производит крайне положительное впечатление. И да, мой дорогой анонимный донатер, благодарю вас за то, что вы меня поздравили с 8 марта. Это было неожиданно, это было приятно, и получила я ваш донат именно тогда, когда находилась в этом доме, и это сделало мои выходные волшебнее и приятнее. Эмоция, которую я получила благодаря вашему донату, она незабываема. Спасибо вам большое. А те, кто меня не поздравил с 8 марта, что ж, мои дорогие, пусть это будет на вашей совести. Итак, обзор. Так, очень кратко, пока мы не распаковались. Я сейчас стою на парковочном месте, машины пока нет, я пока одна. Одну меня тут оставили. Вот так выглядит дом. Вот это, собственно, сама парковка. Это тот дом, который мы сняли. До веранды я уже дошла, я вам ее сняла. Вот я иду в дом. Он вот на такие ступени к нему ведут, к этому дому. Снежок. Виды здесь прекрасные. Заходим. Дом такой несколько уже обжитой, я бы сказала. И мы тут явно не первые гости, но уютно, прекрасно. Вид волшебный. Очень небольшая прихожая. В прихожей, к сожалению, дрова лежат, портят весь вид. Здесь есть маленькая тумбочка, валеночки. Вряд ли я их надену. Вот такая вот вешалка. Ванина переноска, Ванин туалет. Сам Ванечка, привет. Направо у нас ванная комната. Ванная комната очень приятная, с окном, с занавесочкой, с рулонной шторой. Здесь тоже есть рулонная штора. Мне нравится, что все выкрашено в белый. Лаконично. Где тут вообще? Так, это вытяжка. Обращаю ваше внимание, клавиша для вытяжки прямо отдельная. Это прекрасно. Включили ванный свет. Проходим в ванную комнату. Тут, кстати, видите, дверь открывается хорошо. Как вот в том старом доме, в последнем, который я вам снимала, который мы на лето арендовали. Вот достаточно такая большая ванная комната. Здесь есть стоечка. Стоечка с полотенцами. Гель для душа, кондиционер. Какая-то даже вонючечка стоит. Искусственные цветы. Зеркало, раковина. Что у нас здесь? Так, ну тут у нас туалетная бумага и полотенце. Вот так вот оно включается и выключается. Привет. Что у нас тут? Душ. Довольно чисто. Коврик вот такой. В душе еще не мылись, не знаю. Ну, пожалуйста, унитаз. И опять же, вот, задристанная кнопка. Как они любят, никто не меняет. Ну, в смысле, задристанная она... Что, она стерлась. Стерлась эта кнопка. Видимо, это большая проблема. Никто не поменяет никогда. Спальня. Вид, конечно, из спальни волшебный. Спальня такая небольшая, коты ходят. Очень уютная лампа. Одна прикроватная тумбочка, вторая не поместилась, но очень хорошо, что кровать все-таки не вплотную к окну придвинута, потому что в некоторых домах спальни такие маленькие, что кровать прямо к окну придвинута. Здесь есть сетка на окне, но обратите внимание на то, что сетка эта, к сожалению, с дырой, и никто эту дыру не собирается ликвидировать. Очень жаль. А это что значит? Это значит комары летом. Вот что это значит. Здесь есть комод, тумбочка. И, в общем-то, это все места для хранения. Картина. Неплохая картина маслом.
Кондиционер есть в спальне, между прочим, и хорошо висит. Он не дует прямо на кровать, он дует мимо, это очень правильно. Ну, кровать крайне уютная, вообще уютно здесь. Здесь уютно и приятно, и когда заходишь, пахнет деревом. А вот, собственно, и кухня-гостиная. И мы видим любимые мои кресла, что это, качельки, диван. Диван вроде бы достаточно удобный. Здесь у нас Ванина кормушка, где здесь включается свет. Вот, свет я вам включила. И там есть торшер, и, конечно же, камин, столик, телевизор. Здесь немного места, меньше, чем в нашем старом доме. Стол вот такой круглый. Извините, я уж не стала прибираться. Вот как есть, так и снимаю. Мы только приехали, выпили чай. И, собственно, пожалуйста, кухня. На кухне у нас есть плита, варочная поверхность. Есть посудомоечная машина, из которой, конечно, очень неприятно пахнет. Но мы надеемся, что на качестве мытья посуды это не отразится. Здесь у нас есть кофемашина. Кофемашина рожковая. Но мы не смогли в ней сварить кофе, как ни пытались. Тут у них что-то чай, соль, капсульная кофемашина, кофемолка. Ванечка ходит. Так, пакет наш. Что-то мы в нем привезли. Это то, что они Ваня. Ну вот с Ваней всегда так. Теперь его оттуда не вытащишь, пока он сам не выйдет, поэтому дверь я закрывать не буду. Понятно, Ваня всегда так делает. Чайник. Чайник металлический. И крышка хотя бы нормально, удобно открывается. Вода наша. Воды они тут не предоставляют. Окна открываются вот так. На проветривание. И нет сеток на окнах, к сожалению, вообще. Вот они мне написали «Добро пожаловать, любовь», потому что это я бронировала. Так, посудомойка есть, я вам ее показала. Шкафов нет. Ну вот обычная такая поверхность для готовки рабочая. И здесь у нас, внимание, что у нас тут есть машина стиральная. Представляете? Полотенце, вот это их полотенце, чистое. Хорошо, что не грязное. Холодильник. Такой вот он узкий холодильник. Что-то мы уже в этот холодильник засунули. Морозильная камера холодильника. Вань, что ты там делаешь? Ну вы посмотрите. Ваня, ну прекрати. Ну как ты здесь-то оказался? Так, ребят, мне надо решить эту проблему. Ваня у нас токсикоманит. Чем ты там токсикоманишь? Прованские травы. Вот обслюнявил уже. Так, давай. Котикам здесь не место. Проваливай. Он любит. О! Ну вот как? Просто катастрофа. Сейчас, подождите. Так, я ликвидировала. Убрала кота из ящика. Что тут еще показать? Мы уже практически все с вами посмотрели. Вечером будем топить камин. Вот прекрасный столик. Вот это какая-то странная штука, которая регулирует звук у телевизора. Есть вот такой телевизор, его можно катать туда-сюда, если вам нужно. Камин, палеты для растопки. Камин, кстати, грязный. Камин грязный. Никто его толком хорошо не почистил. Не умеете вы камины чистить, а я умею. Потому что стекло такое грязное, а должно быть получше. Ванина крутилочка, когти точить, конечно, с собой взяли, чтобы ничего хозяйского не попортил. Торшер я не включала его еще. Здесь корзинка. В корзинке плед. И что? И в корзинке есть регулятор для гирлянды. Гирлянда очень милая. Давайте включим торшер. Выключим. Ага, торшер не работает. Почему? Потому что он не подключен. Давайте подключать торшер. Что же это за безобразие? Вот, торшер я подключил. Торшер работает. Ванечка за вами ходит везде по пятам. Хорошо дорогу перенес. Почти потом расскажу, если не забуду. Еще один кондиционер для гостиной. Хорошо.
Ну, такой домик небольшой. Я стою спиной к веранде, и передо мной дверь. Здесь очень тепло, потому что вот такие стоят нагреватели Зануси. Это вот, в общем-то, и все, что нужно вам было показать. Ну, давайте посмотрим свет в кухне. Вот я отключила свет в гостиной. И как уютно с торшером, котом и гирляндой. Ну, не прекрасно ли, а? Это очень прочищает мозги, такие путешествия. Вот, я вам включила лампы. Вытяжки, кстати, как вы видите, над плитой нет никакой. А есть только вот этот цвет, больше ничего. Да, вытяжка есть, вот она, для готовки, видимо. Вот я ее включаю, она работает. Посуда вот такая, кружки, чашки, бокалы, вазы. Ящиков верхних нет, есть вот такой ящик. Ну, что-то самое необходимое здесь есть, конечно. Тарелки. И вот, кстати, ящик тоже поживший, он слетает несколько с петель, поэтому когда вы его до конца открываете, он выезжает и кому-нибудь грохнется когда-нибудь на ногу, потому что он накренился. А здесь у нас терка, кастрюля, миски. Все остальное я вам вроде бы показала. И вот вид на веранду. Как для дачи, очень даже неплохо. Я не знаю, сколько здесь квадратных метров. Вот черт его знает. Мне кажется, метров 45 тут всего внутри. Тепло, уютно, тихо, качели. Люблю. Такое и такой отдых мне нравится. Красиво, да. Красиво. Вид шикарный из дома. Вот вид на еще один дом. Но мы там не живем. У нас свой собственный, как будто бы кусочек леса. Но что мы имеем здесь? Здесь мы имеем грязный подголовник. Еще один грязный подголовник, который здесь, а не вот здесь. Мангал. Соседний дом. Полено, тоже грязное, сырое, которое гореть никогда не будет, и никто его не убрал. Место для разведения огня. Еще столик. И дом, который выглядит вот так, скрытой верандой. Какое-то засилье тут стульев и столов. Для большой компании может быть и хорошо. Но у нас небольшая компания. Мы вот 2 стула. Они, наверное, удобные. В принципе, да. Нечего мне пока сказать. Очень такое краткое покажу вам, как веранда выглядит. Лампочки горят. Но опять же горят не все. Вот эти 2 не горят. А вот эти вроде бы все горят. Вот так. Вид на веранду, с веранды вот такой. Вот опять лампочка не горит. Здесь в уголочке стоят швабры. Или что это? Веники с совками. Огнетушитель, пожалуйста. Палеты, которые можно сжечь. Стол особо никто не протирал. И здесь вот везде где-то, знаете, пылесос лежит под комодом, потому что больше места не было. Вот здесь вот швабра старая лежит, и ее никто не убирает. Дом-то неплохой, но подержанный уже, такой потасканный. Однако находиться на природе, конечно, всегда приятно, отвращения не вызывает и хорошо. Что удалось обнаружить? Кран. Вот так ходит ходуном этот кран. Вот здесь у нас диспенсер для жидкого мыла в таком виде. И никто не попытался почистить. В раковине волосы чужие. И тоже никто не пытался почистить. Это не мои, у меня другого цвета. Да и как они тут вообще оказались? Так, вот это вот я вам показала.
Не очень приятно, да. Ну, здесь вот тоже мусор в розетках, никто не протирает. Наверное, в таких местах никогда никто ничего не протирает. Вот общий вид ванны, если вам еще интересно. В ванной тоже окно открывается. На окне в ванной сетка. Почему не на всех окнах сетки, непонятно. Видимо, там, где сеток нет, они уже вообще разодрались. Их просто сняли и ничего нового туда не вставили, никаких новых сеток. А здесь вот вполне себе целая живая сетка на окне без дыр, без отверстий всяких. И работает эта штука или нет? Да, и вот эта вот штука, она у нас работает. Чтобы из соседнего дома на нас никто не смотрел. Да, но есть, конечно, где-то грязноватое. Но вот здесь, да, здесь вот стекло прозрачное. Здесь его протирали, но не везде протирали. Здравствуй, котик. Котику очень интересно. А вообще, в принципе, стекла довольно чистые. Вот здесь просто прозрачные. Коты. Коты бегают радостные. Наконец-то выпустили на волю из вашей поганой переноски. Да, коты. Мя. Вот так мы и общаемся. Вот здесь у нас пылесос-ручка, потому что больше никуда не влез. Ну, как всегда, грязная варочная поверхность. Вот, пожалуйста. Так, фокусируйся. Вот. Никто не умеет это чистить. Ни скребка у них, значит, видимо, тут нет. Ни крема, чтобы заполировать. Это вообще большая проблема. Никто не умеет чистить эти варочные поверхности в подобных местах. Да что ж ты? Фокусируйся давай. Ну, вот вы видите, да? Это ведь легко все можно очистить, если этому не 10 лет. Вряд ли прям этому 10 лет, но... И никто не пытается это счищать даже, к сожалению. И все время так. Ну что тут? А, вот, пожалуйста, посмотрите. Вот такая моечка у нас. Загрязнилась со временем. Ну что теперь, подумали хозяева. Ладно, зато посмотрите, губка свежая. Свежая губка уже неплохо, уже вперед. Полочка несколько прогнулась. Добро пожаловать, любовь. Но не падает. И хорошо. Хорошо, что не падает. Еще раз показываю вам. Все равно приятно находиться в собственном доме. Стулья эти просто катастрофические. Они очень хлипкие. Их бы надо заменить, но никто же не заменит, пока они вообще не сломаются. Вот я вешу относительно немного, но даже мне на них сидеть как-то страшновато, потому что, когда ты садишься, они скрипят и подшатываются. И столик круглый, небольшой, но здесь места относительно немного, поэтому круглые столы вот мне не нравятся, они не очень удобные, но вот такой вот только и есть. Вот эта лампочка не работает. Там внутри даже нет, лампа есть, но она не работает. Перегорела. Как всегда, никто ничего не делает. А это ночь. Вот что видно ночью. Ветрено. Елки видно, а лес практически не видно. И какой-то здесь шум. Слышите фоновый шум? Я думаю, это дорога автомобильная. Вот светится домик внизу. А здесь света нет. Вот эти синие цифры на нагревателе в спальне ночью так сияют, как будто вся комната залита синим свечением. Очень некомфортно так спать, пытались чем-то накрыть. Хотя на батарее написано «накрывать нельзя», поэтому саму батарею мы не накрывали. Мы пытались накрыть только эти цифры. Все равно они пробиваются через все, чем мы пытались прикрыть эту панель. И это не очень комфортно, потому что спать я, конечно, привыкла с блэкаутом. Зато вид какой спальни прекрасный днем. Идеального ничего нет. Ваня оценил теплый пол как никто. Это первый его в жизни теплый пол, и он тут торчит последний день, много-много часов. Валяется и наслаждается жизнью.
Вот здесь, в душевой кабине, в чем проблема? Проблема в том, что нет ни одной полочки. То есть вот вы моетесь, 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 и все, что вам нужно с собой, это кондиционер, гель для душа, скраб какой-нибудь. Некуда поставить. Ни одной полочки нет. И все это будет у вас стоять на полу. Это я еще мыться не пробовала. И так как мы ненадолго, я мыться и не буду. Я еще не знаю, хорошо ли работает слив. Потому что вот на кухне, например, в раковине вода застаивается, и слив работает не очень. Но красиво зато, да. И что касается вот этой сантехники, она более-менее помыта, блестит. Что удобно для лета, есть вот такая сетка. Она, к сожалению, заедает, сетка от комаров, но она есть. Ее можно закрыть и оставить дверь открытой, и коты не сбегут. Эта посудомойка просто какая-то чудовищная. Во-первых, она не закрепляется. Вот вы ее пытаетесь загрузить. Что происходит? Вот что происходит. Проблема, видимо, фасад недостаточно тяжелый, чтобы держать дверь. Но вот соль сегодня принесли, и она все равно вся вот в таком виде. Я не знаю почему, она так плохо пахнет. Вы видите, что? Ну что это? Что с ней надо было бы делать? Я не знаю. Всегда стирать без соли. Никогда в жизни фильтр не чистить. Я не знаю. Посуда более-менее чистая из нее, конечно. Но выглядит она просто как посудомойка зомби. Еще скрипит кровать. Слышно? Вот так. Я к такому как-то не привыкла. Моя не скрипит. Здравствуйте. Снимала, а оказалось, что видео забыла включить. И снимала в пустую комнату. Хорошо, еще раз. Я надеюсь, что обзор вам понравился, что вы нашли там что-то интересное для себя. А я что могу сказать? Да, я могу сказать, что в первый раз, когда ты заходишь в подобные дома, особенно там, где есть камин, впрочем, в дома, где нет камина, я не заходила. Первое, что ты ощущаешь, это вот этот запах дерева. И я думаю, он не только потому, что сам домик деревянный, а еще потому, что там есть камины, когда он топится, это всегда будет аромат дерева, это всегда приятно, это всегда тепло, это всегда уютно, это всегда какой-то комфорт, потому что надо иметь в виду, что домик этот сдается посуточно, и на долгосрочную аренду тоже его можно снять. Но когда дома сдаются посуточно, мы все понимаем, туда приезжают компании, которые пьют, которые непонятно там что готовят, непонятно чем занимаются. И пахнуть там может чем угодно, но вот этот запах дерева, когда ты туда заходишь, он самый, наверное, приятный, самый уютный, самый комфортный. И да, действительно тебе кажется, что тебя приветствуют. Что очень приятно в этом месте, когда ты приходишь туда, то есть табличка и говорят «Добро пожаловать в любовь». Вот это продумано, это здорово. Домики открываются, бесконтактное заселение там, домики открываются по ключу, который в боксике. После того, как ты вносишь полную оплату за дом, тебе присылают код, и когда ты туда приезжаешь, ты просто вводишь этот код, и ключ вываливается на ладошку. Конечно, место, в котором этот дом стоит, замечательное. Это такой пригорок, окруженный деревьями. И да, есть соседний дом, но как будто он очень далеко, просто там, может быть, никто не жил, в общем-то, в этом соседнем доме, поэтому никто нам не мешал, да и время было такое, предпраздничное, пред 8 марта, поэтому вообще людей, в принципе, в этом месте было немного. Я вам, к сожалению, сейчас не скажу, как конкретно это место называется. Найдете, молодцы, а не найдете, но извините, потому что у меня есть некоторые планы на это место, я подумаю, ехать туда еще или нет, а потом, может быть, скажу, как этот дом
дом называется. Вообще все это место, там несколько домов под аренду, и вот мы сняли один из них. У меня был список критериев, потому что я ищу домик, который мы снимем летом. Это посудомоечная машина, кондиционер, телевизор. Ну вот от этого можно отказаться. Ладно, можно и без телевизора, можно и там с телефонами, с айпадами как-то в привычном ключе взаимодействовать. Телевизор — это не главное. Обязательно должен быть камин. Посудомойка я уже, по-моему, сказала. В общем, весь этот список я перечисляла, когда я снимала видеообзор на дом из берлоги. Вот то же самое, двуспальная кровать мне нужна была, большая веранда, чтобы она была крытая. Обязательно плита должна быть нормальная. Вот это было очень-очень-очень важно. Ну и дизайн, конечно, плюс-минус должен мне нравиться, потому что я не хочу жить в этих домах, которые вроде бы, вот знаете, говорят, дом из бруса шикарный, а там вот ты заходишь и просто бильярд, какой-то адовый кожаный диван, какие-то вот эти коричневые, бежевые тона. Нет, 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 спасибо, мне этого ничего не надо было. Я хотела что-то плюс-минус современное, но, в общем, то, что ляжет мне на душу. И этот домик мне как раз на душу-то и лег. Ну, давайте перейдем к минусам. Вот я тут список целый написала этих минусов. Несмотря на все эти минусы, я все равно в первые сутки чувствовала себя просто абсолютно счастливой женщиной в этом доме. Потому что, видимо, вот эта ситуация, когда ты в доме на земле, и стекла все прозрачные, а в стеклах у тебя деревья, а выйдешь на веранду, птички поют, и все это пространство твое, и туда даже кота можно взять, и все, в общем-то, удобно и комфортабельно, да, вот, наверное, это ощущение делает меня счастливой, потому что, ну, какие дома мы видели загородные дачи на 6 сотках, с туалетом на улице, с водой на ключике, с баней, стоящей отдельно, а кругом не деревья, они все вырублены, кругом огороды и картошка растет. Вот я такого, конечно же, не хотела. Я хотела именно такую загородную, комфортабельную дачу. И вот мы решили протестировать в этом году домик и заехать чуть пораньше, чтобы посмотреть, нравится нам вообще или нет. Да, в принципе, нам понравилось, но мы посмотрели еще несколько домов, персонал приятный, пошел нам навстречу, и поэтому мы еще несколько домов посмотрели, и сейчас думаем, будем мы там снимать этот дом или какой-то другой, или вообще не там. Что же мне не понравилось? В общем, ты понимаешь, когда туда заходишь, все-таки, что да, вы не первые гости там, что там уже явно кто-то был. Я не знаю, какого года постройки этот дом, но мне кажется, он уже не новый, это видно, какие-то вещи, к сожалению, теряют уже свою привлекательность и со временем стареют, и, как всегда, не знаю, как и где, вот уже второе, третье место, в третьем месте я подобном нахожусь, где особо ничего не заменяют, даже если это пришло в негодность. Или особо не следят, уборка какая-то стандартная, и ее не всегда хватает на то, чтобы убрать дом тщательно перед следующими гостями. Ну, приятно, когда тебе пишут «Добро пожаловать, любовь», безусловно. Неприятно, когда эта надпись стоит на полочки, а полочка вся уже не прямая, а вот такая вот изогнутая, тоже, к сожалению, от старости. Сетки на окнах, да, есть, это нам очень важно, чтобы кот не сбежал, но на некоторых окнах нет этих сеток, а на каких есть они, там они уже продрались, там у них, значит, дыра в этой сетке, опять же, никто не заменяет. Потом, когда мы уезжали, прямо перед нашим отъездом, мы решили ролл-штору поднять на окне, и когда мы начали это делать, отвалился крепеж. Почему он отвалился? И вся эта ролл-штора просто отвалилась тоже на пол, с окна прямо вывалилась. Я вот вам сейчас ставлю фотографии, как эта ролл-штора выглядит отдельно, собственно, от окна. Почему это произошло? Потому что окно открывается так, что оно задевает крепежом этой ролл-шторы косяк, оконный откос, и, видимо, со временем при многократном вот таком воздействии пластик не выдержал и обломился, и произошло это прямо у нас в руках. Ну, мы об этом написали администрация как-то вообще никак на это не прореагировала, ну ладно, денег с нас не взяла, хотя, в общем-то, наверное, мы и не виноваты, это не мы сломали, это просто у нас в руках отломилось, потому что так было закреплено. Что еще? Посудомойка грязная и вонючая. Вот видео я много внимания уделяла посудомойке, и вот она, да, она грязная и вонючая. Когда ты туда приходишь, она закрыта, ты ее открываешь, и оттуда просто очень неприятный затхлый запах, смрад, я бы сказала, ощущаешь.
И она вся, вот стенки у нее не блестящие, как в моей домашней посудомойке, да, они все в каких-то разводах. Я включаю кнопку, я вижу, она пишет соли нет. И я им пишу, слушайте, у вас в соли нет посудомойки. У вас в посудомойке нет соли. В посудомойке у вас нет соли. Они говорят, да, можно и без соли стирать, но если вы хотите, мы вам завтра соль занесем. И действительно, на следующий день поднесли нам соль, к двери поставили пакетик с солью и ушли. Нас не беспокоили. Я потом эту соль забрала и в посудомойку всыпала сама. А в фильтре посудомойки был недостиранный кусок курицы чей-то или мяса, похоже на курицу. Видимо, он там стирался. Я не знаю, может, он там уже 3 недели стирается. Но так как фильтр никто не почистил, никто его оттуда и не достал. Окей, фильтр я чистить не стала, но я достала этот кусок, достала еще чьи-то старые листы салата. В общем, вот так вот происходит уборка, плюс соль никто не засыпал. И сама эта посудомойка, конечно, очень грустная, потому что никто за ней бедной не ухаживает. Но я хотя бы соли в нее засыпала, я ее потом простирала долгим циклом на высокой температуре, я ее немножко проветрила, потому что если постоянно закрывать посудомойку, не знаю, как ваши, как вы с этим справляетесь, но, в принципе, если ее постоянно закрывать и не давать ей проветриваться, то она начинает пахнуть неприятно. Плюс еще, конечно, разлагающиеся остатки пищи воняли в этой посудомойке. И к нашему отъезду как-то попроще ей стало жить. Она уже так плохо не пахла, и стенки немножко очистились, и стала она получше. Но мы видели, что фасад на ней недостаточно тяжелый, поэтому невозможно ее нормально загружать, она отскакивает назад. Но она хотя бы есть. Лампочки, опять же, не меняют. Тут лампочка горит, тут лампочка не горит. Никто это не проверяет, никто их не заменяет. Интересно, когда вообще все лампочки потухнут, сделают ли они с этим хоть что-нибудь. Да, там есть какая-то посуда, ножи. Ножи просто ужасно тупые. Но это как будто ты палкой что-то пытаешься отпилить. Потому что они наитупейшие, и заточки для ножей мы там не нашли, к сожалению. Фильтр для воды там стоит, то есть вы можете пить эту воду, которая из-под крана, там есть отдельный краник-фильтр, фильтр стоит под мойкой. Я не знаю, я бы этому не доверяла, мы с собой бутылки для воды принесли, но если кого-то это не пугает, для кого-то это нормально пить воду из фильтра, вот, пожалуйста, вы можете пить воду из фильтра. Что касается самой этой воды, вода пахнет железом. Вероятно, это во многих местах так, где стоят какие-то дома, есть скважины, они вот водопровод там из какого-то близлежащего города тянут, да, люди роют скважины, и вот какая вода есть, такая есть. Там вода пахнет железом. В берлоге, в которой мы жили летом, вода пахла серой. Тут она пахнет железом. Ну, что делать? Вот такая вот история. Опять же, спасибо, что вода есть, а не на каком-нибудь ключике отдельно находится. Ящик вылетает, вот тоже я вам показывала. Открываешь ящик, а он вот так бабухается. Пока еще никому на ногу не упал, но скоро, видимо, упадет. Тоже никто ничего с этим ящиком не делает, хотя его регулярно открывает уборщица, которая прибирается после гостей в этом доме, но никаких действий с этим ящиком не производится. Есть там и сковородка. Сковородка просто ужасающая. Насколько я поняла, там стоит индукционная плита, и вот, значит, это сковородка для индукции. Да, все работает, она нагревается, индукция на нее действует, но она такая старая, что там этот весь тефлон уже вот пошел хлопьями какими-то, как будто там в эту сковородку, знаете, яичницу прямо в ней разрезали. Тоже никто не заменяет эту несчастную, ущербную сковородку, которая просто в хлам, уже не сковородка никакая. Домик небольшой, и я думаю, что если прям большая компания, 4 человека, это будет неудобно. Он, правда, небольшой на двоих, да, вполне достаточно, но, в принципе, он небольшой. Дом, который мы снимали в берлоге, был 65 квадратов. Ссылку на берлогу я вам прикреплю. Если вы еще не смотрели, посмотрите. А этот вот, да, этот вот небольшой такой домик, и вот в процессе думалось, ну, если уж мы не имеем возможности жить в 100 квадратных метрах постоянно, то, может быть, хотя бы на время отпуска мы бы предпочли снять что-нибудь побольше. Камин там хороший, да. Он наш местного производства, но он прекрасно, все с ним хорошо, он большой, все видно, неплохо был почищен, хотя можно было бы почистить и получше этот камин.
И что очень хорошо, хорошие палеты для розжига тебе предоставляют, когда ты в этот домик заезжаешь. Они и на веранде лежат, и внутри дома лежат. Я, насколько понимаю, это такие брикеты из березового спрессованного волокна, и это вот дорогое что-то для растопки, потому что это просто поленья, просто дерево, это, конечно, классно и дешево, но они часто отсыревают, их, конечно, гораздо сложнее разжечь. А когда предоставляют вот такие палеты, они загораются вот просто за секунду, и там еще был хороший розжиг, там была такая промасленная волокнистая субстанция, господи, промасленная волокнистая субстанция, это лучшая версия себя просто. Там розжиг был специально, его мы с собой взяли, будучи научены горьким опытом, мы взяли розжиг с собой, но он не понадобился, потому что там был хороший розжиг, там было волокно, дерево, пропитанное маслом или чем-то, парафином, оно загорается тоже мгновенно поджигает эти палеты, и у вас через 3 минуты растоплен камин. Камин дает очень много тепла, в общем, камин классный. Даже был очень жаль, что такая зима в этом году, что нет снега, потому что зимой камин я еще никогда не топила, но снега не было, и топила я его в итоге весной. Раковина на кухне, ну я вам ее тоже показывала, вот она такая грязноватенькая, видимо это какой-то искусственный камень, он впитал в себя просто все, что в эту раковину выливали этот камень, никто его не пытался очистить, раз, два, три, четыре, на 15-й раз, конечно, его очистить уже в принципе больше будет невозможно. И вот такое вот там рыжее пятно, въевшееся в эту раковину, пятно не одно, там уже все полотно раковины в этой рыжине, и, к сожалению, тоже никто не заменяет, никто не чистит, ну как есть, так и есть, давайте сдавать дальше. Что еще? Попахивает канализацией, значит, в ванной комнате почему-то по ночам. Я заметила это и в берлоге септик так вот попахивал. Явно там септик, конечно, не общая канализация, не водопровод там централизованный, конечно, там септик. И вот кажется, что ночью, да, попахивает как-то канализацией. Почему-то днем меньше, я не знаю, может быть, это от температуры зависит, может быть, еще от чего-то. Ну, как-то это, в общем, не очень приятно, когда ты в ванную заходишь, и она как-то не очень приятно пахнет. И вот это вот диффузор, аромадиффузор ванной, он, к сожалению, не спасает, да и аромата никакого, к сожалению, не дает. Он просто красиво стоит, и вроде жидкость там в нем есть, но аромат ты можешь ощутить только когда ты берешь это в руки и подносишь к носу, а так, в принципе, уже не пахнет, и, видимо, уже давно, хотя вроде бы жидкость там еще есть. Но эта канализация то пахнет, то не пахнет. Вообще сантехника более-менее чистая вся была, это приятно, но ёршик пора бы уже заменить. Вот ёршик бы очень я хотела заменить, и, наверное, если бы я прям сняла этот дом надолго, на 3 недели, я бы поехала в какую-нибудь ближайшую пятерочку или на Озоне, заказала бы там ближайший пункт выдачи ёршика, ну, потому что пару дней, ладно, а вот так вот вообще очень неприятно, что ёршик, ну, как вам сказать... Ну, во-первых, в колбе для ёршика как бы много воды с ёршика тоже хотелось бы, чтобы это кто-то слил или ёршик бы заменил, да. А во-вторых, как бы вот на ворсинках тоже явно что-то уже какое-то... Ну вот дальше додумайте мысль сами, пожалуйста. В общем, это тоже так. Кровать. Кровать скрипит. И она скрипит не так, как я вам видео показала, потому что я на своей половине, она там не сильно скрипит. А вот на второй половине у окна она скрипит, дай боже, и как бы если там чем-то интересным заниматься, я боюсь, что эта кровать просто развалится в принципе. Или если дети будут по ней прыгать, или толстые коты. В общем, кровать развалится, это тоже неприятно. Вот еще такая ситуация с кроватью там у нас организовалась. В общем, кровать как бы сама по себе вроде бы ничего, но скрипят там, видимо, рейки. Либо, я не знаю, матрас, вроде бы довольно удобно было спать, несмотря ни на что. Либо я была так счастлива, что вдруг оказалась в этом доме и опять почувствовала себя богатой, красивой женщиной. Но кровать, да, кровать скрипит, это нехорошо, конечно, надо заменять, либо рейки надо заменять, либо саму кровать, я не знаю, что там конкретно скрипит, но это ненормально. Подушки просто отвратительные, ребята. Я думала, у меня подушка неудобная, моя старая перо надо новую купить, хоть какую-нибудь, боже, нет. Ее, если мою взбить, еще ничего, нормально, удобно спать. Там как будто у тебя какие-то ватные камни внутри подушки. Там настолько все скаталось уже внутри этой подушки, что это просто чудовищно. Я не знаю, может, это какая-то новая эргономичная подушка, я ничего не знаю про это. Либо это, ну, настолько уже старая, скатавшаяся, несчастная, синтепоновая, ватная какая-то подушка. Ну,
можно найти какой-то камешек побольше в этой подушке и на него как-то вот головушку свою положить. Ну, это, конечно, тоже было удивительно. Но что странно, выспалась я там прекрасно. Я там прекрасно спала 2 ночи, несмотря на все подушки и скрипучую кровать. Но меня просто, видимо, эти места, подобные Барнхаусу в лесу, вгоняют в какое-то медитативное, умиротворенное состояние, что мне прям там хорошо, особенно если еще камин разжечь и съесть что-нибудь вкусное. И чай выпить с мятой, чабрецом и ромашкой на черном чае, чтобы это было всего снова черный чай, там мята, ромашка, чабрец. Ты завариваешь в этом деревянном доме, все это пахнет, и за окном у тебя елка и кровать красивая, если на нее просто смотреть, она же не скрипит. И, в общем, спала я там великолепно. Телевизор там Hyundai. Что мы можем сказать с вами про этот телевизор? Вот в берлоге, видимо, был какой-то реально новый, современный, большой телевизор, он был там Samsung. И к нему в лед подключался Samsung телефон, подключался Apple мой телефон, iPhone к нему хорошо подключался, iPad к нему прекрасно подключался. Ты просто делаешь трансляцию экрана, телевизор сразу тебя видит, они коннектятся за доли секунды, и все, что ты воспроизводишь у себя на экране, ты можешь воспроизводить на этом большом телевизоре. И он еще был такой классный, что несмотря на то, что он был прямо напротив окна, и в это окно садилось солнце, там был закат, видно все было великолепно. Я помню, мы там посмотрели 3 сезона подряд Формулы-1, Drive to Survive, рулить, чтобы выжить. В общем, это нетфликсовский документальный сериал про Формула-1. Прямо с наслаждением мы там посмотрели на этом огромном телевизоре на удобном диване. Здесь к этому Hyundai не подключилось вообще ничего. Вообще ничего не подключилось. Ни Samsung, ни телефон мой, ни iPad, вообще ничего. Там, видимо, были проплачены какие-то каналы типа Киона, вот этого, вот такие вот, Старта. В общем, вот эти местные стриминговые сервисы, Рутюб там даже был. Ну, у нас есть guilty pleasure, тайное удовольствие греховное. Мы иногда смотрим мужское, женское. Вот Натали на Мьюи смотрела, и я тоже смотрю иногда мужское, женское. Думаю, ну если у вас есть Рутюб, там, можно посмотреть мужское, женское. Мы пытались зайти на этом несчастном Hyundai в Рутюб. Нет, не заходится, нет, не получается, невозможно зайти. В общем, он вообще никаких... Ты не посмотришь ни свой какой-то контент на нем, ты не можешь зайти ни в одно из приложений, которые в этом телевизоре. Я не знаю, что с ним не так, потому что интернет там точно был, телевизор был к нему подключен. Я не знаю, в чем проблема. Да, конечно, интернет еще обязательно должен быть, интернет там есть довольно быстрый, но YouTube там блокируется, все там блокируется, поэтому без VPN как бы не очень. И что значит у нас с этим телевизором-то случилось? Единственное, для чего он пригоден, когда ты заходишь в этот дом, пахнет деревом, и через этот телевизор и какую-то колонку, подключенную к нему, воспроизводится что-то вроде звуков природы, которые вот в спа иногда включают. То есть это какая-то умиротворяющая лесная музыка для релакса. Вот для этого этот телевизор подошел, и вот для этого он работал. Ну, мы послушали пару часов, конечно, эту музыку для релакса выключили. Но первое впечатление, конечно, прекрасное. Когда ты заходишь, у тебя музыка играет, у тебя табличка «Добро пожаловать, любовь», пахнет деревом, а в окне елки. И поле желтое уже с растаявшим снегом. Ах, как всегда, нет салфеток для лица вообще, нет бумажных полотенец на кухне. Это мы все взяли с собой. Плюс, когда мы туда только заехали, в прихожей был мусор, который, видимо, предыдущие гости оставили, его не заметила уборщица или уборщик и не вынесла. Вот еще такая была ситуация. Плюс еще плохая ситуация с верандой в каком плане? Там стоит какой-то дурацкий большой стол со скамейками, он занимает огромное количество места. Там есть качели. Качели удобные, потому что они не слишком высоко подвешены, и в них довольно удобно забираться, и довольно удобно из этих качелек вставать.
Но поскрипывает очень сильно балка, к которой эти качели приверчены, поэтому я не знаю. Я относительно немного вешу, а вот человек, который весит там за 70 килограмм, за 60 килограмм, я не знаю, насколько это безопасно на этих качелях там раскачиваться. Плюс еще есть 2 стула больших, которые крайне неудобные, боже, в них не залезешь, не вылезешь, они слишком низкие. Лучше бы там просто были какие-нибудь, ну, просто нормальная садовая мебель, красивая, с пуфиками, да, чистыми, вот это было бы хорошо. А у тебя тут этот огромный стол со скамейкой, у тебя, значит, 2 этих идиотских стула, и нормально сидеть при этом получается не на чем, потому что на качелях тоже, ну, сколько можно качаться, иногда просто хочется посидеть. Не эргономично, по-дурацки, хотя веранда огромная, но если бы вот снимать этот дом на долгое время, вот эта вся скамейка гигантская только мешает. Вот правда. Потом стулья эти вообще бесполезные. Вроде выглядят так, что они какие-то на курорте должны стоять, но в них не залезешь, из них не вылезешь. Может быть, если в них залезть и откинуться, и лежать, может быть хорошо, но я подозреваю, что летом там, конечно, толпы комаров. Кстати, мы не заметили, может быть, они это летом только помещают, мы не заметили никакого сундучка, вот такого, знаете, железного сундучка, как у меня был в этой берлоге, для спирали от комаров. Этого ничего там не было. Может быть, летом появляются, а может быть и нет, кто знает. Поэтому, наверное, если туда ехать летом, надо с собой что-то подобное привозить. Потом там есть настольные игры в комоде. Ну, нас это мало интересовало, потому что мы там мало жили. Может, когда-нибудь и поиграем в настольные игры, поиграли бы, если бы там жили дольше. И еще в комоде есть вот остатки как раз спирали. Спирали, может быть, кто-то оставил, когда там жил, не увез с собой, либо они это предоставляют. Вот еще такие впечатления у меня об этом доме. Но в целом я, конечно, довольна была. И несколько домов мы там еще посмотрели, какое решение примем, вы узнаете в следующих выпусках. И еще бонусом, что я вам могу рассказать. Слушайте, мы туда взяли кота, потому что не с кем нашего кота оставить. Он уже не первый раз поехал в какой-то дом. Взяли мы кота, о боже, и вот на последних 10 минутах, когда мы уже прямо подъезжали, он же у меня орет всю дорогу, его невозможно заткнуть, он орет. Ему не нравится вообще находиться в замкнутом пространстве переноски. Выпустить его тоже нельзя, потому что тогда он начнет носиться по машине и вообще создавать аварийные ситуации. Плюс, если какое резкое торможение, а у вас кот не в переноске, он летит в лобовое стекло. В общем, нет, конечно, он в переноске едет. Ну, мы пеленку постелили, все на всякий случай, но вообще он у нас не замечен ни в чем таком, блюет это, да, а вот так, в принципе, с туалетом у него все хорошо. Вот на последних там 70 минутах чувствую, что-то затих как-то, завошкался, и вот аромат пошел. Ну, если вы за своими животными домашними убираете, вы понимаете, когда номер 1 у них, когда номер 2 и чем это пахнет. И пошел, значит, аромат. И я говорю, слушай, по-моему, у нас там кто-то покакал. Да нет, ты что, это мы, наверное, едем, тут просто рядом какая-нибудь канализация, труба какая-нибудь, что-нибудь такое. Давай окна откроем, вот сейчас вроде с улицы должно тогда запахнуть резко, но открываем окна, не можем понять. Я говорю, нет, наверное, у нас там все-таки кто-то покакал. Вот мы буквально вот на последних 5 минутах уже приезжаем, открываем переноску, заносим кота, да. Кот у нас обкакался в переноске. Был бы он собачкой, конечно, там ему кустик покажи, вроде как у них инстинкт какой-то уже срабатывает, рефлекс условный, собачка видит кустик, надо писать там, а если хочется какать, надо какать. Котика вы покакать не уговорите перед поездкой. Я ходила, конечно, дома, ты покакал, он смотрел на меня как на дуру, что ты хочешь вообще от меня, непонятно. В общем, он покакал у нас в переноске. Ну что, хорошо была пеленка, хорошо, что переноска такая, которую помыть можно. Удивительно, сам не сгваздался вообще. Он, видимо, где-то там в уголочке все это сделал и отодвинулся подальше и сидел, ждал, когда его выпустят. Ну и орать, конечно, начал опять. Но он довольно быстро в этом доме адаптировался. Он, конечно, пугался первую ночь, спал у меня на голове. А потом он обнаружил теплый пол. Да, в ванной есть теплый пол. И часами валялся на этом теплом полу. И типа, суки, ну наконец-то вы меня теплым полом обеспечили. Ну наконец-то вы докатались. Как же хорошо. В общем, он хорошо ему там было. Он там был
был счастливый. И несмотря на все вышеперечисленное, несмотря на все эти недостатки, конечно, мне бы очень хотелось, чтобы домик этот был поновее. Конечно, очень бы хотелось, чтобы мы там были первыми людьми, первыми жителями этого дома. Но я не знаю, было очень тихо, потому что, видимо, был не сезон, так сказать. Как там летом, я понятия не имею. Надеюсь, что хоть немножко тихо. Они все-таки там их сдают и в долгосрочную аренду тоже. Может быть, там какие-то семейные люди приезжают, которые не настроены все время пить и веселиться, а просто как-то хотят время тихо провести, как я. Несмотря, в общем, на все эти недостатки, меня это место заинтересовало. И я бы, наверное, с удовольствием в этом домике бы еще пожила, но недолго, потому что, конечно, скрипучая кровать и вот все, что я вам перечислила, это удручает. Наверное, если бы вот мы туда уже приехали не глядя, ладно, там бы и жили со всеми этими недостатками. А сейчас хочешь посмотреть что-то еще среди тех домов, которые там существуют, то, может быть, мы что-то еще и нашли. А может быть и нет. Вы узнаете об этом в следующих выпусках, мои дорогие. Ну что, целую вас всех. Донатьте мне, пожалуйста. Не забывайте ставить лайки. Лайков очень мало. Ну, меня это прямо расстраивает. Вот сняла я вам видео про телогеновое выпадение волос, и что там... Можно и поставить пальчик вверх и написать комментарий, пожалуйста, потому что это хоть как-то продвигает канал выдачи, потому что очень весело, когда подписчиков много, когда тебя смотрят, когда ты снимаешь это не в пустоту. А я была в этом доме, да, довольная и счастливая, несмотря ни на что. И вам желаю быть довольными и счастливыми. Пока-пока, мои дорогие.